Масляные пятна на колесном диске, биение на руле. Приехали. Да, если у вас все эти признаки, то приехали передние амортизаторы. И вот слева у нас новый амортизатор, справа старый амортизатор. Разное усилие вдавливания штока и разная скорость выхода штока. Однозначно правый амортизатор умер, вышел газ, вытекло масло, и здесь только замена. Дальше смотрите, какие ошибки могут быть при замене. А перед тем, как говорить об ошибках, давайте поговорим о причине раннего выхода на пенсию передних амортизаторов. Это пыльник и отбойник. Как видите, разбит отбойник, растянут пыльник, пыль попадает на шток, и все это убивает сальник амортизатора. Ну а здесь мы видим не только убитый амортизатор, но и неправильно собранную пару пыльник и отбойник. А теперь поговорим об ошибках. Это замена пыльников и отбойников передних амортизаторов. Вверху неправильно собраны, внизу правильно. Обязательно обращаем внимание на замену опорных подушек с подшипниками, не изнашиваются по высоте. И убитые саленблоки. Ну а для того, чтобы не переплачивать за запчасти, переходите в наш телеграм-канал, подписывайтесь и точно всегда будете в курсе.